Добрый день, друзья! Сегодня мы расскажем вам, как изготовить фальш-камин своими руками. А помогут нам в этом создатели студии Multiroom. Для облицовки камина они выбрали кирпич под покраску Leonardo Stone. Это камень одной коллекции, но разных цветов. Именно он поможет ребятам проявить свои творческие способности. Всем привет! Меня зовут Ирина, я фотограф и создатель, один из создателей этого пространства Multiroom Studio. Мы задумывали нашу площадку как многофункциональное пространство для фотосессий, мероприятий. Для нас важно было, чтобы каждый уголок отражал часть нашей души и был интересен нашим гостям. Каждая деталь нашей студии продумана до мелочей, и сейчас мы готовим фотозону с новогодним декором и расскажем, как будем это делать, какие будем использовать материалы, и что из этого получится, вы увидите. Кстати, ребята не первый раз используют кирпич Leonardo Stone, он уже украшает стены Multiroom. Аня, наш дизайнер-декоратор, готовит стену к декору. Анют, расскажи, что делаешь. У нас просто интересная задумка в студии. Мы каждый год меняем, и каждое мероприятие, каждый праздник меняем декорации в студии. И вот у нас сейчас новогодние праздники, мы меняем локацию этой стены, она у нас была синяя, и делаем ее более бежевой, новогодней, и домашней, и уютной. И мы так делаем каждый год, и с разными праздниками. У нас много своих постоянных клиентов, которые приходят к нам на наши локации, смотрят, радуются нашим новым интерьерам. Также фотографы очень любят, когда меняются декорации, и студия не застаивается на одном месте. И видно, что у нас студия живет постоянно, процветает, и есть какое-то движение в студии. И вот к новогодней тематике мы решили сделать камин в студии, который потом останется у нас после Нового года, когда мы разберем елку и все украшения. И он будет состаренный, интересный такой. И вот Михаил у нас уже сделал портал из гипсокартона, и сейчас расскажет вам, как он это сделал. Мы сделали каркас из деревянных брусьев 5 на 5 сантиметров. При помощи уголков его скрепили, обшили гипсокартоном, и остается сделать облицовку декоративным кирпичом. Прежде чем приступить к покраске, я обработаю швы наждачкой. Мы сделали швы затирочным составом и специально клали ее неаккуратно, имитируя кладку настоящего кирпича. Сейчас я наждачка, у меня наждачка R40, достаточно жесткая. Я и обработаю эти швы, чтобы стала более гладкая фактура у кирпича. Обеспылю и начну покраску. Итак, кирпич уложен, швы затерты, и мы приступаем к самому интересному – покраске. Аня, какую краску ты будешь использовать? Я буду использовать обычную водоэмульсионную белую краску, и ее буду колеровать вот такими колерами.
Я взяла стандартные цвета: зеленый, желтый, красный, синий. Из них буду мешать, коричневый делать. И взяла просто себе еще в помощь коричневый цвет. Буду тоже колеровать его, делать светлее, темнее. И камин весь у нас будет в таких оттенках бежевого, состаренный. Вот. Как ты будешь наносить краску? Наносить буду кисточкой и губкой, смотря что, в каких местах удобнее будет. Буду смотреть уже по обстоятельствам. И много у тебя это займет времени? Ну, постараемся сделать все за пару часов. Ну что, приступим? Приступим. Я думаю, получился прекрасный состаренный портал, как будто там горели деревяшки. Мы состарили, затерли швы, и получилось очень даже неплохо. Немножко он состарился, как будто уже пожил в этом помещении не один год. Я думаю, получилось неплохо. Осталось нарядить елку и ждать гостей. Ну вот, Аня завершила работу. На наш взгляд, камин смотрится превосходно. Наш камин закончен. Мы подсветили портал декоративными свечами, чтобы создать иллюзию огня. Осталось дополнить елку уютными деталями, и можно встречать Новый год.